субботу. Да? Да. И вот, значит, мы как специалисты, допустим, я очень хорошо знаю строительство, я очень хорошо знаю социальные нужды инвалидов, ветеранов войны и так далее, я ими занимаюсь для -го года. Я знаю, что им нужно. И поэтому я очень удивлен, что возвращение каких-то денег, потом 1 миллион 200 тысяч, куда оно пошло? У меня областная организация инвалидов, я не видел ни копейки от этих денег. У меня очень много большие за свой счет собирались пенсии деньги, инвалидов кормили, давали им продуктовый набор за свой счет. Никто никогда в этом не участвовал, начиная с 2000 года, когда был закрыт последний социальный магазин на молодежные действия. Знаете, да? Поэтому, вот, допустим, в той же самой Следочной Раде, там разобрали, очень сильная коррупционная деятельность в строительстве выделяют на частные объекты, бюджетные деньги, которые кстати, распределил, наверное, просто не с карты. Нет. Или областная. не областная, а достаточно свои Они сами Ну, понимаете, что я говорю. да, Поэтому вот мы бы хотели знать такую простую вещь. Вот вы... Я работал, такой есть красный перекоп всего Каховского района. Меня, допустим, голова Сеточной Рады попросила сделать смертную документацию на программу детей-серых которое дети, допустим, от родителей забирают права, дети находятся в интернатах, и государство э, хочет обеспечить их начало ну, жизни в 18 лет, откуда они выходят, и они должны предоставить им жилье в том же селе, откуда они были выведены. Он Подсчитал якошторы, посчитал вот, начался какой-то непонятный термин. То бишь, какая -то возня. Понимаете, да? Кто ж возьмет это дело? Бликаховская Олеся, которая такая закоррумпированная, что это безобразие. Или кто-то другой нормальный человек, который в селе наберет людей, получит они зарплату, будет какая-то трудовая деятельность, они сделают сами для своих же потом односельчан что-то. И закрыли эту программу тут же. Поэтому меня как специалиста интересует кашторы в первую очередь. Я знаю, что такое вк я, я знаю, что такое... Ну, строительство я знаю все. Понимаете, меня невозможно. Не Поэтому я предлагаю такую вещь чтобы мы хотя бы один район взяли, и вы сказали, что вот выделено, допустим, бюджет, социальное страхование, социальное это вот это, вот это, вот эти деньги. На, допустим, Чаплынский район, там, на Воронцовский, вся район. И мы туда пойдем, в громадской системы сделаем там заседание, если того же района, либо того же самого следующего, там, рады какой-то, и посмотрим, куда эти деньги уходят. Почему? Потому что мы когда-то по Токаревке делали котельную, делали детский садик, практически там 10% или 15% свои деньги вкладывали, помогая там местной сельской ради. И мы знаем, что это такое. А мы, вот, у нас голые цифры, вы написали или сказали, что, допустим, прошло миллион двести тысяч на соцзаказ. На Петрин. На Петры. И богато же вернулось Как они могли вернуться и что туда входит? Почему? Потому что вы тут же... Для... Почему? Как это может быть? Там есть перечень, что помогают материалам. Да? Мы же не знаем, что туда входит. Почему? Потому что вы же озвучили, что социальный заход и одиноких громадян миллион четыреста. Но из миллиарда 200 миллионов дуже багато почти вернуть. Кому они вернут? Мы, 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 поэтому, сейчас спрашивали, кто распорядник этого дела. Почему? На каком, не то, не на каком, основании, на каком основании они не это возвращают? Они что так на вернули, ну, и никто ничего не, не знает. Наоборот,